Стиральная машина для людей разрабатывается в Японии. Аппарат может вымыть и высушить человека за 15 минут. Стиральная машина представляет собой кабину, которая наполняется водой при посадке человека. С помощью специальных датчиков измеряется пульс и другие жизненно важные параметры, по которым регулируется температура. Также устройство помогает расслабиться, проецируя на стекле различные изображения. Уже 13 апреля устройство представят на Всемирной выставке в Осаке. Цена пока неизвестна. А вы хотели бы себя постирать в такой машине?